Всем привет! Сегодня будем менять стартер в Nissan Armada. И стартер находится под вот этим вот manifold intake. Он находится там внутри, с задней стороны. Надо разобрать cover, air filter hose. Потом надо открутить будет throttle body. Только не отключать, просто открутить его, снять. Fuel lines. И fuel line disconnect. Потом fuel injectors. Вот там отключить. И тогда вот этот intake manifold снять. И там будет находиться стартер. Все это увидите. Вот такой купил стартер from Amazon. Неплохого качества, броню, новенький. Увидим.
вот где находится стартер. Сейчас надо будет открутить болты, которые держат стартер. Полностью все отключить и менять стартера. Вот так вот выглядит вот эта вся работа. Вот так вот выглядят два стартера. Это старый, это новый. Сейчас надо перекинуть это вот клемпы, которые держат всякие электронику, чтобы ничего не перетиралось. И будем помаленьку забирать назад.